Шкода Октавия приехала до нас на замену трусів ручника. А ще оказалась проблемка в том, что продолжитель кожуха тросика ручника сгнил. Его нужно было поменять. А находится он, как всегда, в удобном месте. Снять задний ряд сидений, разобрать обшивку пола, бардачок. Там все разобрать. Ну, в общем так, работка подвалила называется.